одна в другой. Можно говорить разным языком, апостол Павел называет э, тело внешним человеком, душу внутренним человеком, а дух – сокровенное сердце человека. Как бы в одном человеке три человека. И вот в силу этой сложности существа человеческого возникают сложности осмысления самого себя, и идентификации самого себя, взаимоотношений с другими людьми, в семье, и в дружбе, и в сотрудничестве, и так далее. И оказывается, как бы, какой человек общается с другим человеком, от этого зависит, сгармонизованы или нет, какие возникают и взаимоотношения, какое общение. Так вот, мы читаем и поем в храмах так называемый символ веры что мы веруем в единую, святую, соборную и апостольскую церковь. И вот понятие соборности ⁇ это одно из ключевых понятий, понятие церковности, а церковность ⁇ это одно из выражений понятия духовности. И поэтому, когда мы говорим о том, что мы люди духовные в той или иной мере, мы должны были бы тогда понимать, чувствовать и уметь выразить, а что же мы понимаем под соборностью.